Серега. Ну, так, ну будет лучше показать по телевизору. Чинит. Обидно, что просто как бы вот такой человек, как Бондер, высказывает плохие вещи, типа, а человек, которого он типа не знает настолько хорошо, как ему кажется. Посмотри, И сколько винил времени, винил. Я скажу, сколько времени. Так, 18.43, 30 декабря 2010 года. сначала надо подумать перед тем, как говорить э, по поводу водки или чего-то еще. Или видеть в человеке такую какую-то вот э, зависимость. Потому что он может позволить взять себе без разрешения э, чью-то водку, а не сразу грубить сын. Сыну. Ну что сынок по сравнению со мной той жизни не видел, на самом-то деле, молодой, еще не обтесанный маленький кабанчик. Да, жена, дети, но грубить не надо, вот. Ты вот с чего это все началось? Это началось с того, что мы сели в машину, вот. спросили насчет водки, с одним человеком, не буду называть его, назовем объект номер А Да вот. назови его зачем? И оказалось, все что... знают, кто это такой. И Хоть и все знают, кто это такой. Вот. Просто и... кто не знает, ты ему будет... И произошло, произошло откупоривание этой бутылочки. Но не по вине меня. Я далек от этого всего дела был. Видно было даже это. Как сейчас помню, 1358 водила машины, Сиат повернулся в мою сторону, посмотрел на меня, типа я сказал, что ну, он увидел, что я действительно не употребляю, не было даже желания этого. А потом, когда мне нужна была помощь, чтобы он меня реально хотя бы скоростей забрал, так он сразу же, не выслушавшись до конца, заявил мне о том, что я без его разрешения типа выпил тот алкогольный напиток, который ему, видите ли, либо куда-то надо было это. Но я-то его не откупоривал. И никому не говорил про то, что надо его откупоривать. Нехорошо получается. То есть, если бы это дело довести до суда, то можно и реальной машины лишиться, которая нас реально типа повозила по городу и много-много ну, времени потратила на нас. Так что, Андрюха, не бесись и не, не, никогда так не это. Подумай перед тем, как ты винишь людей. Я обижаешь их то же самое, ну, потому что я реально обиделся типа как бы и завтра я тебе не не завтра а первого где-то вот в районе трех 4 часов, если ты еще будешь на связи в плане здоровья, вот, то я тебе это все скажу по чуть-чуть. Ну почему это не ну, оставить в этом году? Зачем? Так я ему скажу, уже театрально это все типа как вот, ну, знаешь, как горе от ума. Более интересно, да? да. Если он читал книжку Горе от ума он поймет. Можно и как, можно и 31-го, типа, но это будет выглядеть типа как к нам приехал ревизор, но мне этого совсем не хочется. Потому что пока появится тот элемент А, который виноват в этом всем процессе, типа, как бы страдать-то буду я, а мне этого совсем не надо. И выслушивать этих глупых, типа... Да, Что да, это он? за объект? А, может это объект Т? Вот это тот, который его тоже подвел каких-то, наверное, там, не знаю, поступках своих типа. Ну, не, не важно, главное не переводить стрелки на других типа. Выпьем за благоразумное поведение, вот. Сначала надо думать перед тем, как все Андрей, Новым Годом тебе! <с>